Дверь хлопнула. Сейчас появится. Раз, два. Второго. Команда. А Лирика нету, водки. Лирик в саду. А вы что не в саду? Вы что, меня ждете, да? Господа, без меня ни на шаг. Ну, правда, со мной могут 50 раз пойти в сад. А Лирик один раз только ходит. Нет, 2 раза. Туда и обратно. А я сейчас лежал, отдыхал, а потом встал и сам себе сказал: а не сходить ли тебе, Александр Леонидович, в сад и нарвать черешенки? Вот, видите, какое приспособа. Берем, одеваем ее через голову. Вот она у нас тут получается на уровне, видите, груди. Руки свободные, вот они, чтобы рвать черешню. Ну, конечно, если я буду рвать черешню и снимать видео, то все равно будет одна рука свободная. Но вот с таким лукошком собрался пойти нарвать черешни. Ну, во-первых, это первое, что у нас сейчас появилось. Черешня, клубника. Поэтому как хочется поделиться с землянами, что у нас есть. Ну что, я думаю, по какой дорожке пойти. Или сюда пойти. Все дорожки ведут к клубнике. Смотрите, вот она одна дорожка, вот она вторая, вот она третья и там 4-я, а вон 5-я. В общем, 5 дорожек ведут к клубничке. Если я пойду по этой дорожке, то мне придется пересекать вот эту вот полянку. А вон он, Лирик, видите? Вот он, смотрите. Вот он ходит, он уже купался. Может быть, даже сейчас заплывет. Деловой такой, как он меня не видит. Деловой этот Лирок. Он еще, знаете что? Прихожу, он сидит на шезлонге. Развалился такой. Думаю, ничего себе, блин. Хозяин так не отдыхает, как Лирик. Вот сел и сидит все. И ждет, когда ему колбасу принесут. Вот она, Мирка к нему побежала. Сейчас немножко прохладно, ветерочек. Купаться они не будут. Марсик рядышком со мной. Вот он. Пойдем, Марсюнчик, с тобой. Пойдем. Пошли по этой дорожке. Можно было и по травке пойти, но мы, когда пойдем по травке, примнем ее, а тогда будет ее плохо косить. Ну что, ну давай пойдем по этой дорожке. Пошли, Марсюха. Слышишь, сзади этот копытца. Хлоп-хлоп-хлоп. Это уже и Мирка тут. Где ты? Только сейчас же была. А вон и Лирик. У каждого звук свой. Ну, лапками. Цок-цок. У Лирика не слышно почти. Мирка цокает, а Марсик топает. А вот они у нас и дудочки. Помните, я дул в них. Они сейчас еще нет. Рано в них. Немножко должны созреть. Лирик, деловой ты. Пошел сам себя выгулял. А эти ждут, когда вот их выгулять. Ой, а здесь я что-то увидел. Знаете, земля. А это, знаете, что поросль дала? Это этот, как ее? Ой, сейчас скажу быстрочко. Вот он, поросль тоже. Глициния. Надо будет ее пересадить. Кажется, у нас своя есть. И вон, видите, кустик глицинии. Тут когда-то росла глициния, мы ее убрали.
Но она что-то не шла эта глициния. Да я и не думал, я не знал, что это глициния. Я думал, что какие-то цветочки меленькие. В общем, да и цветочков-то не было. И убрал. А потом Виктория на меня как отвязала, говорит, что ж ты глицинию убрал? Я говорю, да я не знал, что это глициния. Сейчас-то я посадил. Так, ну что, идем. Иду я. Как хорошо уже листики заполнили деревья. Сейчас тень. Уже такой жары нету. Да или куда жара не страшна. Что это жара? Купался здесь все. Вот. Алла, видите? Ждет. Ждет. Лерочек, ну иди. Иди. Сюда залазь. Нет, Лерочек. Он тут часто сидит. А ты с Аллой не договаривалась тут жить. Лерочек договаривался. У них контракт. Ну что? Вот. Видите, что у нас? Покажу сейчас. Вода пошла через верх. Вот, видите? Теперь весь мусор, гляньте, весь ушел. И сейчас туда еще пойдем. Глянем. Мы специально воду пустили. Но здесь она почему-то не идет, потому что ветер в ту сторону. Ну вот, видите? Нет, идет тоже. О, вовсю уходит, гляньте. Видите? Ветерок дует, и она смывается. Все уходит. Все работает. Система, видите? Вот. Все. Это я придумал, Лирик. Систему очистки пруда. Может, кому надо на вооружение, пусть возьмет. Вот видите? Смотрите, в очередь выстроилась, гляньте. Смотрите, вот идет она. Сейчас. Вот смотрите, вот этот листик, запомните, вот он, видите, желтенький. Сейчас он придет сюда. Немножко осталось. Что, ветер помогает. Вот он идет, видите? Вот он желтенький, вот он. Ну, желтенький, синеньким. Сейчас он уйдет, уплывет. Все, вон он, видите, уже подходит. Максимчик, помаши ему. И ветер как раз остановился. Нет, он сейчас пойдет. О, пошел. Сейчас ветерок дунет, и он уйдет. Вот, видите? Оп, вот ветерок. И все. Вот он уже листик. Ну, я ему помогу. Вот, все. Ушел. Не буду ждать ветерка. А то я и забыл, куда шел. Видите? Какая система. И потом все это уходит вот сюда в ямку. Вот она ямка. Вот видите? Это я открыл. А там иногда лягушки. Бывает, собирается. Просто здесь сеточка стоит. И она, видите, забивается. Вот я открыл, прочистил ее. Так, ну я же собрался куда? За черешней. А пришел не туда, куда надо. А тут я через траву не пройду. Придется мне возвращаться обратно. Ну, показал зато, как работает дренаж. Все, видите, озеро очистилось.
Чистенько, листиков нет. Все четко работает. Так, иду. Иду. И тут у нас идет заготовка сена. Вот она, гляньте. Уже сток, видите, какой. Вон сколько сена. Можно полежать. Эх, ладно. Мне же надо из-за черешни. Вот она, моя черешенка. Вот, видите, беру, срываю и кидаю сюда. Срываю и кидаю. Вот первое. И теперь я намерен нарвать целое лукошко. Вот. Одной рукой, конечно, неудобно. Так. Ну, я сейчас выключу камеру и буду собирать двумя руками. А Мирка собирает одним ротиком. Вот она. Тут падает. Я же сейчас буду рвать, она будет падать, черешенка, и Мирочка будет питаться. А если что, она может достать вон и с веточек, что она и делает. Иди, Мируська. Иди, Мирочка. На, я тебе помогу. Ну на, вот, не мою ручку, вот же, вот перед глазами. О, ешь. Она мне руку лижет. Ну, благодарит. Ну что, пошел я. Клубники, видите, он сколько. Ой, клубники. Что у меня в голове клубника? Черешни, гляньте сколько. Земляне. А лирик, он, знаете, что ест? Груши падают. Захотел грушу есть. А Марсик, все. Пошел сезон ящериц. Теперь Марсик только этим и занимается. Выискивает их, высматривает. Не купишь его ничем. Ладно, земляне. У каждого свои дела. Вот. Марина Зайкаева. Она просила показать вот эти вот петушки. Видите, гляньте, что с ними ветер сделал. Вот. Она говорит, покажите поближе. Ну вот. Они пошли кверху. Помните, как та птичка полетела высоко-высоко в небо и опалила об солнце свои крылья. Так вот и эти вот петушки. Вот они, видите, какие длинные. Лезли туда к солнышку. Ну, ветерок их положил, приземлил. Заказ выполнен, Марина. Вот я показал вам. Там еще есть, их тоже прибил ветер. Ну, еще есть клумба спиральная, там тоже. Эти петушки. Я их петушками называю. Ну что, что-то я отвлекся. Вот еще покажу. А вот смотрите, стоги сена. Видите, как у нас тут красиво. Вон они, стажочки, гляньте. Видите? Вот везде. Заготовка идет. А куда девать сено, не знаю. Предлагал многим, но что-то они говорят, что листиков нету, это не то сено. Видите, у нее она только на подстилку годится. Без листвы. Ну вот она, видите, с чего. Ну что тут есть? Одни вот эти вот палочки и все. Вот все сено, видите, состоит из палочек. Ни одного листика. Жалко. Ну будем заготавливать. Сеновал устроим. Будем с забора прыгать на сено.
Кошка тоже переняла у Марсика манеру что-то ходить, искать. Тоже фыркает. Тоже туда же, что-то в землю там смотрит. Так, земля. Никто мне не скажет. Александр Док, ты же отвлекся. На компот пойдет. Это абрикосы у нас. Ветер дух. Ну что, у меня же задача какая? Не сено снимать, а идти рвать черешню. Вполне конкретное задание. Чем я и буду заниматься. Вот у меня подставочка. Вот я залазю на нее. И вот моя черешня.